И еще библиотеки. Вы не думаете, что у меня он будет называться. Он у меня будет называться Маша Симба. Симба, это мальчик вообще. Но я решила себя Симбу назвать. У меня картинка теперь Симбу. И, кстати, я изменяю картинки. Я не знаю, как показать. Я картинки определяю, меняю вот приложение есть у всех. Ладно. Что я хотела сегодня снимать? Я хочу снимать о слаймах. Вот таких классных. Да. Я завтра в школу пойду. Может, тоже буду снимать, потому что я болею. И сегодня мы будем с вами делать слайм. И я вот сейчас буду делать слайм из такого клея. Вот. Если хотите большой делать слайм, вырывайте весь клей. И получится вот это большой. Он жесткий. Из-за этого я буду его делать из некоторых ингредиентов. Если идет по СТС, я не могу там быть. Сегодня, короче, будем еще ароматизатор добавлять, которого у нас ингредиентов еще не было. Хотя, а может уже не снимала, я не помню, может снимала, потому что я некоторые видео не укладывала. Вот. Ой, все. Вот я буду делать такой коробочек, где я буду хранить. Что не делать? Сначала мы добавляем клей. Это вчера из этого слайма, просто не знаю, может осталось. Посмотрим. Чуть-чуть осталось. Ну вот, может, из оставшего сделаем. Это клей для мебели. Он называется Момент ПВА. Так что покупать. Я хочу маленький делать чего-то. О, действительно слайм хотел, какой я хотела сделать, ребят. Мне не надо было новую доставать клей. Вот, только хочу весь прям. Все много было. А ты ее постирай. Я вчера, правда, обалдела, на всю тарелку, у меня тарелка даже не хватило. Офигеть. Ладно, этот клей мы уже истратили. Можно выкидывать, наверное. Не, ну пусть на запасик. Дальше, что мы делаем? Добавляем... Ребят. Хорошо, здесь рядом не мальчик есть. Дальше что мы добавляем? Вот так клеим. Мы добавляем... Если за крем есть. Здесь крема нет, к сожалению. Но здесь будет мой хранить слайм, а это будет храниться вот тут. Дальше. Что мы добавляем? Это мы добавляем пасту. Добавляем пасту. Нет, не течет. Она очень сложно выдавливается. Она, знаете, не удавливается. Это от Бельвити. Вот столько. Хватит. Смешиваем. Сейчас ингредиенты не нужны, знаете, там смешивать прямо. Их нужно сразу мешать. А добавим ингредиент. Все, а если похоже, то можно не мешать. Если добавим что-то одинаковое. Мам, давай на мультик сходим завтра в кино. Фикс кино вышло. Сейчас пойдем, наверное. Ну все. Я просто хотела. Все, перемешала пока что. Дальше мы добавляем. Потом краситель, потом ароматизатор, потом украшение. Это гель для бритья.
чтобы он тянулся. Ой, сложно удалить, конечно. Он у меня голубой, наверное, получится, но я хотела, чтобы он получился у меня розовый. Ну ладно, пусть голубой получится. Мне, в принципе, нормально. Размешиваем наш слаймик пока что, который... Дальше мы добавим краситель. Не, краситель лучше не будем добавлять. Не будем добавлять с вами, потому что он так, знаете, уже покрасился из-за геля. Блин, из-за этого он маленький становится. Конечно, когда загущаешь, он больше становится. Вы не знали это? Все, дальше. Дальше. Ароматизатор тогда. Воняет. Так себе, так что не слышно. А это просто ароматизатор, я не знаю, как он пахнет. Он карамелью пахнет. Карамельно, да, помню, говоришь. Это карамель. Дальше добавляем вот такие конфетки. Они уже использованные, но эти слаймы уже погибли. Не погибли, а где-то лежат. Сейчас открою. Блин. Их возможно открыть? Сейчас. Я помою пакетик и начну скоро. Ладно. Ой, еще не перемешала. Ну ладно. Я добавляю чуть-чуть. Ой, а затем ты можешь сделать. Когда я была ребенком, меня околдовала ведьма. Каждую ночь я становлюсь такой уродливым чудовищем. Меня заперли в башню ждать суженого, что спасет. Я хотела покрасить такой цвет. Пока он не увидел меня. Вот слайм. Я принцесса, а принцессу не положено быть уродкой. Ну что пойдешь за фаркуар? Но так можно. Чары сменит только поцелуй любви. В забавном обличии ты Миша. Пожалуй, устаетесь.
не могу остаться одна. Мой единственный шанс на счастье — найти истинную любовь. Ты понимаешь, Осли? Иного не дано. Иначе чар не отменить. Хотя бы скажи правду. Нет, стой. И ты молчи. Никто не должен знать об этом. Зачем таблетки при таких секретах? Обещай хранить тайну. Обещай. Ладно, не скажу. Нет. А ты должна, Он не закусает. честное слово, скоро понадобится психиатр. Слушай, глаз говорится. Запустить много меньше. Театр обороны. Нет, прикольно, все липенький. Все, запустился. Ну, липкий, знаете, чуть-чуть. Ну, чуть-чуть совсем. А? Да, липкий, конечно, очень. Очень, но липкий. Ух ты, Мама не ёлка. понимает. Орех. Умеет, а он не понимает. А, умеет купил. Все в порядке? Да, лучше не Я должна кое в чем признаться. Нам не о чем говорить, принцесса. Небогатую Я едят. слышал вас ночью. Ты все слышал? Каждое слово. Может, ты записываешь, да? Что? Да, слышится. Ты сказала, Он реально так классно сейчас. Разве тебя это волнует? да, причем очень. А, вот он и сам. Принцесса, тебя ждет маленький сюрприз. Да. Что я пропустил, что я? Полиция. Принцесса. И вот, доставлено. Я жду плату. Хорошо, монстр. Дарственная на болото, беженцы изгнаны. Бери и исчезни, пока я не передумал. Простите, что застал вас врасплох, но и вы застали врасплох меня. В жизни не встречал столь ослепительной девы. Мы лоб Фуркуна. Лорд Фаркон. Нет, нет. Я всего лишь хотела сказать. Виталь. Как трогательно, но с чудовищем мерзостью. Нормальный, в принципе. Тянется. Первый самый, который у меня получился маленький. Ну, не маленький, а нормально маленький. Станете идеальной невестой, идеально жених. Ну, Лорд Фаркон. Я буду вашей. Ничто не может. Отлично, начнем готовиться. А завтра свадьба. То есть, зачем ждать? Поженимся сегодня. До заката. О, так не терпится. Или оно, что с тем лучше. Насколько же вот угостили, вот не кто ж ему, а кто ему еще звонит? Прощай, великан! Ты чего? Ты ее упустишь? Да, и что с того? Ну, так прекрасно. Он тянется так классно. Раз вы такие приятели, какого вы за этой дурой? Я предупреждаю. Вот. Классно. О, у меня опять классный слайм получился. Я даже не добавляла клея нового, который второй это купила. Купишь завтра еще клей? А хотя бы завтра будет дома. Как раз и когда выйдем, поедем в кино, может, сходим. Мне сейчас на Сашу, знаете, рассказ похож на. Реально классно, знаешь. Видео, Маша. Смотрите. Что? На видео Да, могу, умею. Но я хочу как другой. И я просто помню, на самом деле, ну,
как все нормальные люди. Так, ребят, смотрите. Юля. И он подпевает. Так. Только я не умею, чтобы она продолжалась. Она же остановится потом. В конце. Вот такой классный слайм. Кто хочет такие же слаймы делать, подписывайтесь на канал, потом вы дадите мне ваш номер телефона, может, и я вам позвоню потом, и мы встретимся реально. Только я не знаю, вот вы если живете в другой стране или в другом городе, не смогу. Или вы приезжаете. Поняли? Вот. Я не смогу. Может, смогу, может и нет. Вот. Так, я хочу сейчас пузырик делать. Смотрите. Маленький пузырик получился. За что маленький, а вот за это он очень твердый. Это мягкий очень. А это очень твердый. Но он тянется очень классно. Вот. Такого смотрите сейчас. Он очень твердый. Ну, тем более тоже мягенький. Ну, он больше красителя уже нет. Вот, тянется тоже, но мало тянется, потому что с одного клея. Я сейчас туда краситель добавил, если вы увидите сейчас. Кто внимательный. Вот я увидел. Кстати, кто в Украине живет, то вы не сможете приехать ко мне, а я к вам. Потому что может даже не давать. Ну, если пообщаться только и все. Это классно. Ну, у вас второй Samsung подарок. О, классно. О, как классно. О, хотите, я сейчас растяну. Только если, кстати, у вас хочется растянуть так, с вами, знаете, так. Потом пузырик делать. То делайте со столом, например. Я так уже делаю. Реально твердый. Ну что, выкинуть? Нет, я не хочу выкинуть. Я самый первый из этого клея был. Вот видите. Ух. Потом, правда, на пол нужно ложить слайм. Ну ничего. Вот. Кстати, да? А пузырики делаю на профиль. Мне сам получился очень мягкий. Из-за пасты. Из-за этого. Ну, он тянется очень хорошо. Из-за этого. Кому? Нет. Папа мне сейчас, кстати, подарок идет. Знаете, какой? Конфеты. Сейчас, у меня же сладкоежки. Ладушки. Кстати, мне сегодня не дали, потому что ее не раздавали мне. Вот. Вот такой. Ой. Я все еще уроки сделала уже. Офигеть. Ну ладно. Мама елочку наряжает без папы. Папа это на работе.
Смотри. Я теперь так люблю делать. Ну, почему? Ух, все, все. Никаких меров. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Смотрите. Он кликает очень классно на цветов. Классно. Когда так делаешь, знаете. Вот, смотрите, какой цвет классный. Если смогу, сейчас Настя сюда цвет положу. Блин, вот эта шутка. Через чат. Это Настя цвет. Вот. Эх, через час садим. Ответит ли она? Настя, привет, я сейчас снимаю, кстати, Витя. Вот слайм сделал новый. О, привет! Прикольный. Привет! Привет! Кстати, Прикольный! Это ты сама. Ой, как он сам идет. Смотрите, что он делает сам. Смотрите, что он сам делает. он в Roblox играет? Я сейчас Roblox. Смотри, зачем мне так выйдет? Он в Roblox играет? Вот, Настя! Она, смотри, снимаю. Познакомься. Скажи. Ты снимаешь? Да, я YouTube снимаю. Да, валай. Ты что снимаешь? Да, вы. Смотри, сколько у меня там. 53 минуты только могу снимать. А я уже 29. Вот такой, ребят, короче, слайм получился. Что? Я ребята говорю. Ребят, короче, вот такой слайм получился. Этот клей называется, как я вам сказала. Клей момент. Вот, короче, по-моему. Смотри. Вот. Из-за этого клей делал. Всем привет! Подписывайтесь на Машу! Здорово. Привет! Подписывайтесь на Машу! Привет, подписывайтесь на Настену Свит. Спасибо! И подписывайтесь на Машу обязательно! Настя, кстати, смотри, как у нас на кухне эти штучки. Смотри. Прикольно! Вот у меня там ароматизатор такой. А с чем он? С карамелью. Ты понюхай. Короче, такой слайм, ребят, он реально такого цвета. Вот и лишь только из гель для бритья. Все. Я вообще хотела покрасить этот слайм в розовый цвет. Ну, покрасил. Вот эта штучка покрасила мне его. Маша, ты что, фломастерами слайм красишь? Нет, это вообще-то краситель. У меня красный есть еще краситель. Ну и что, ребят? Или со мной разговариваешь? Здесь. И, короче, ребят, всем пока. Подписывайтесь на канал Настену Свит и на меня. И нажмите на колокольчик и ставьте лайк. Всем пока.